Здравствуйте! Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в гостях директор направления «Здоровье и красота» розничной сети «Магнит» Валерия Солок. Добрый день. Добрый день, Герман, добрый день. Также в студии Сергей Рякин, обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Добрый день. Валерия, вот хотелось бы, хотя, может быть, уже и запоздало, но поздравить вас с тем, что вы так активно взялись за новый проект, за проект в розничной сети «Магнит». И я думаю, как и мне, так и нашим зрителям будет интересно узнать детали, откуда это взялось и к чему это ведет. И первым вопросом хотелось бы, возвращаясь мысленно к началу вашей работы именно в данном направлении, спросить, вообще, кто, когда пришел к вам с предложением, или вы вышли с предложением это направление, а именно здоровья и красоты в «Магните» взять в свои руки и развивать? И были ли у вас, возможно, или у стороны предлагающей какие-то предпосылки, предзапросы, какие-то ограничения или условия, которые вы друг с другом оговаривали? С удовольствием расскажу эту историю, потому что она для меня тоже знаковая. Идея этого проекта принадлежит менеджменту компании «Магнит», новой команде, которая под руководством Ольги Наумовой начала работать чуть меньше года назад в компании. И заключается она в том, что базовая потребность человека, она заключается не только в продуктах питания, но и в поддержании здоровья, поддержании, собственно, здорового образа жизни и всех с этим связанных, соответственно, услуг и товаров. И та идея, которую, собственно, мы обсуждали с Ольгой изначально, она мне и предложила этим заняться, она заключается в том, что, по сути, любой вопрос, связанный со здоровым образом жизни, с поддержанием здоровья, с лечением, фактически должен ассоциироваться у человека, у нашего покупателя, с магнитом. Да, это вот такая глобальная большая задача, она кроссформатная, кросс-категорийная. Мы должны показать человеку, что в любом нашем магазине, неважно какого он направления, человек всегда найдет необходимые товары или услуги для здорового образа жизни. В этом суть. И почему я на нее отреагировала, потому что для меня это очень близкая идея, я лично вовлечена в эту историю, и, конечно, она мне была очень интересна. Как бы полномочия оговаривались, то есть вы оговаривали, что будет ли это абсолютно независимый проект, который в сфере «Магнита», но все-таки самостоятельно имеет стратегию развития, или все-таки это составляющая часть проекта и, соответственно, и внутри не проекта, а составляющая часть «Магнита», и вы внутри встроены и движетесь вместе с «Магнитом» в большей степени, чем самостоятельный проект? И так. Да? То есть, по большей части, конечно, это консолидация всех тех действий, которые происходят внутри «Магнита», и более четкая детализация этих действий в рамках того, как это может быть представлено с точки зрения здравоохранения и здорового образа жизни. Но есть и выделенные внутри отдельные стримы, как, например, аптеки, да, или предложение, собственно, товаров аптечных внутри «Магнита», которые абсолютно новые для «Магнита», и, соответственно, они находятся в контуре проекта. И это новые, условно, такие, может быть, новые продукты, может быть, новые услуги, которые вводятся в ассортимент «Магнита», с которым «Магнит» никогда не работал, и поэтому они, фактически являются такими условными стартапами, да, внутри этой истории. Но, конечно, есть общая стратегия. В рамках этой общей стратегии есть стратегия «Магнит здоровья» и «Магнит красота», и они сопряжены совершенно точно для того, чтобы получить максимальную синергию в рамках вообще всей деятельности «Магнита». А «Магнит здоровья» и «Магнит красота» – это разные поднаправления или все-таки это «Магнит здоровье красота»? Это
Есть, скажем так, есть направление здоровья, которое подразумевает защиту и заботу о здоровье граждан. И есть направление красота, которое, собственно, дает возможность гражданам получить все необходимое для того, чтобы быть на острие, быть модным, быть красивым, быть ухоженным и так далее. Поэтому это, по сути, два направления, которые имеют свои ассортиментные направления, свои ассортиментные группы, с которыми мы работаем в разных форматах магнита. Вот. И ваши личные полномочия, профессиональные, естественно, они как бы распространяются на оба этих направлений. Да. И здоровье, и красота. А как известно, вы начали ребрендинг проекта «Здоровье и красота». Вот хотелось бы узнать, как и почему появилась эта инициатива, кто был инициатором? Компании «Магнит» 25 лет в этом году исполнилось, и компания приурочила к 25-летию. Я бы не назвала это ребрендингом, это такой рестайлинг. Понятно, что 25 лет бренд прожил, нужно его представить в более современном виде, в более таком, скажем так, приближенном к цифровому нашему восприятию на сегодняшний день. И внутри вот этого рестайлинга мы запустили новые бренды, в том числе «Магнит здоровья», в том же самом, ну, скажем так, в такой же конфигурации, как все бренды в семьи магазинов «Магнит», да, это теперь, собственно, наша новая такая байлайн «Магнита», да, потому что мы представляем семью магазинов с разными форматами, с разными направлениями. И бренд здоровья внутри, он имеет, опять же, кросс-категорийную, кросс-форматную функцию. Он объединяет те товары, которые полезны для здоровья, которые помогают нашему покупателю понимать, что они полезны для здоровья, и в том числе это будет распространяться на СТМ. Валерия, а вот сейчас давайте попробуем поговорить о будущем, настоящем и будущем, да? И в основном, с кем бы из руководителей мы не разговаривали, по большому стратегия развития и продвижения того или иного ритейлера, зачастую даже и фармпроизводителя, стратегия бьется на две части – офлайн и онлайн. Про офлайн мы еще поговорим, то есть вот реальные, так скажем, аптеки и магазины. Давайте начнем с онлайн. 2018 год, по нашей информации, был достаточно для вас ярким, ключевым, поворотным, потому что вы сильно занимались, в том числе для направления здоровья и красота, развитием сайта, онлайн-активности, так скажем. Обозначает ли это, что в случае, если в 2019 году, скорее теперь уже осенью, будет разрешена доставка безрецептурных лекарств на дом, обозначает ли это, что вы достаточно ярко, интенсивно, магнит здоровья и красота двинется в направлении доставки лекарств с заказом через интернет? Или вы, так сказать, будете развивать косметику, лечебную косметику, которую и сейчас можно доставлять. И оба этих таких стратегических направлений развития, не боитесь ли вы, что они будут подрывать один из основополагающих, наверное, факторов, параметров, которые в том числе от вашего направления требуются? Это, по сути, я так думаю, трафик в магазины «Магнит», которые офлайн. Отвечу на оба вопроса. Первое. Мы, конечно, предполагаем развитие наших разных каналов по продажам, в том числе интернет-продажи. Я бы не стала выделять аптеку, интернет-аптеку в какой-то отдельный стрим, да, то есть у нас есть большой проект интернет-магазин «Магнит», в котором будут все направления. Когда он будет запущен, мне сейчас сложно сказать. Мы начали этот проект, и, собственно, он точно совершенно будет идти. Будем ли мы доставлять лекарства, если это будет разрешено? Да, мы будем, если это будет разрешено. Если это не будет разрешено, то мы их будем доставлять до аптеки, собственно, под заказ. И, отвечая на второй вопрос, мы все-таки видим это как разный трафик. То есть это не тот человек, да, который не придет к нам в магазин физически. Это тот человек, который сейчас любит заказывать через интернет и получит такую возможность заказать еще в интернет-магазине «Магнит» по разным причинам, в том числе потому, что им это будет более выгодно
особенно из-за, например, карты лояльности, которая сейчас идет в пилоте. А вот вы упомянули, что будете доставлять, ну, при, соответственно, текущем законодательстве вы это уже можете делать, доставлять до аптеки при заказе через интернет. Вы имеете в виду до своей аптеки? Конечно. Или до любой, с кем заключите договор? У нас будет достаточно пунктов для того, чтобы обойтись своей сетью. Вот, насколько мы понимаем, вы делаете достаточно существенный акцент на парафармацевтику. И в этой связи хотелось бы узнать, вот какие у вас планы по выручке и доле прироста именно в сфере парафармацевтики? Ну, смотрите, у нас история следующая. Если мы говорим про нашу аптеку, то, да, действительно, мы дифференцируемся и хотим дифференцироваться с предложением в превентивных средствах для того, чтобы человек оставался здоровым, не болел, вел здоровый образ жизни. И мы делаем для этого кросс-категорийные программы, да, показывая человеку и давая ему возможность, ну, как бы делая ему навигацию в других товарных категориях именно для поддержания здорового образа жизни. Поэтому, конечно, и блок парафармацевтики, блок БАДов, он для нас играет существенную роль. В зависимости от формата аптеки доля, конечно, разная. То есть невозможно представить в аптеке 25-метровый большой ассортимент парафармацевтики или там околоаптечного ассортимента. Но у нас при этом есть, например, гипермаркеты, где мы планируем делать хорошие большие полки ЗОЖ, которые будут в том числе помогать людям, ну, собственно, не болеть. И таким образом приращивать эту долю. Сейчас к парафармацевтике вернемся. И так как, Валерий, вы упомянули о специальных таких полках или разделах в «Магните», хотелось узнать, а если разрешат законодательно продажу безрецептурных средств в продуктовых магазинах, что вы тогда будете делать? То есть тогда вот все специальные косметика, красота как бы вольются в основной зал, или как это будет происходить? Ну, начнем с того, что я не верю в то, что это законодательно разрешат. И все-таки покупатель не испытывает доверия, покупая, ну, наш российский покупатель, я имею в виду, нет в концепции, нет в идеологии покупать лекарства не в аптеке. Поэтому, конечно, лекарство – это аптечное. Рядом с колбасой никто серьезные лекарства покупать не хочет. Хорошо, возвращаясь тогда к парафармацевтике, вот, мы с вами имели достаточно богатый опыт по собственной торговой марке. Напомню, что и 36.6 в свое время как бы в фармацевтике, да и вообще в ритейле российском стартовал этот процесс. Какое ваше мнение, какова будет роль собственной торговой марки в здоровье и красоте «Магнита»? И есть ли уже сейчас какие-то параметры, которые можно озвучить? Роль будет большая и важная. Начнем с этого. Вообще у «Магнита» уже есть хороший большой опыт по созданию прайвет-лейблов, в частности, для «Магнит Косметика», как раз для красоты. У нас есть собственная торговая марка, которая производится в Швейцарии. Stellary – это декоративная косметика, очень удачно запущена, с хорошим, так сказать, потенциалом. Сейчас мы вывели еще один бренд такой нишевый для молодежи, Beauty Bomb, с которым мы тоже уже, собственно, работаем в течение последних, наверное, месяцев 9, и, в общем, тоже понимаем, что потенциал большой. А что касается прайвет-лейбла в аптечном ассортименте, мы уже разработали программу, которая будет нам позволять в течение 2 лет запустить достаточное количество SKU по собственной торговой марке в коммерчески значимых сегментах. То есть мы анализируем эти сегменты, понимаем, где мы сможем внедрить свои SKU и поставить их на полку в каких-то ценовых категориях, и будем, конечно, этим заниматься. Также в планах уходовые линейки и БАДы. Какая-то доля в процентах есть как целевой показатель? Есть. Да, есть. Хорошо. Просто, я опять же вспоминаю, тогда у нас было 40% от оборота
и 80% от прибыли, собственно говоря. Это было... Была парафармацевтика, а, собственно, это торговая... парафармацевтика, да, в основном, потому что это... лекарственные средства было очень сложно запускать. Какие-то сопоставимые цифры, потому что в Магните, мне кажется, что даже если доля будет 10%, в общем обороте это уже огромные цифры. Ну, мы, конечно же, делаем, так как это кросс-категорийная программа, да, мы, конечно же, делаем долю не только от аптек, да, и планируем долю не только от аптек. Вот, я про цифру стараюсь, так сказать, уйти от прямого ответа. Цифры не могу называть, конечно, да, но цифры значимые. Целевая и значимая. Для нас очень важно, чтобы покупатель доверял бренду и доверял продукту, поэтому, собственно, мы делаем упор на качество этого товара, на понимание, ну, как бы на транслирование этого понимания, да, на коммуникацию потребителя. И, конечно, наша задача, чтобы покупатель сразу мог понять, что это товар качественный и делал выбор в пользу него. Вот продолжая тему цифр, прошла информация о том, что в Петербурге вы планируете в 2019 году открыть 100 аптек. Ну, с одной стороны, цифра серьезная, с другой стороны, ее надо рассматривать, видимо, применительно к общей цифре по регионам. Вот известно также о том, что многие аптечные сети, пытаясь работать в Петербурге, ну, в общем, грубо говоря, потерпели фиаско. И регион такой сложный, непростой. И вот могли бы вы рассказать, и в том числе в отношении к Москве, насколько вы собираетесь развиваться именно в московском регионе? Я хочу начать традиционно, напомнить, что «Магнит» не строит аптечную сеть. «Магнит» предоставляет услугу по продаже лекарств и аптечной продукции внутри своей сети. То есть это означает что? Что мы развиваемся на собственных объектах. Количество объектов в регионе обусловлено уже работающей сетью «Магнит» в регионе, в которой мы можем по разным критериям, то есть по разным нашим правилам открыть аптеку, зная, какой там трафик, понимая конверсию потенциальную, понимая средний чек этой точки, понимая, есть ли там площадь свободная, ну не свободная, а, собственно, на которую выгодно посадить аптеку. Да? То есть, исходя из этого, мы просмотрели всю работающую розницу во всех регионах. И выбрали ровно то количество магазинов, которые пригодно и как бы по правилам попадают под открытие аптеки. Поэтому та цифра, которая в Питере, собственно, как вы говорите, 100, да, это значит ровно столько объектов у нас попало под критерии и встало в план на открытие. Плюс мы все новые объекты, которые открываем, мы, опять же, пропускаем через эту призму, с аптекой без аптеки. Да, у нас модель считает общую экономику этой конкретной локации, как бы там есть выбор, да, то есть с аптекой мы смотрим EBITDA IRR, без аптеки. EBITDA IRR в случае, если совокупный результат выше, а мы понимаем, как он там считается, да, по каким критериям, мы обязательно будем открывать там аптеку в этом новом магазине. Ну вот, продолжая тему, действительно, если смотреть и отслеживать вашу деятельность по косвенным признакам, а именно по размещению публичной кампании объявлений о поиске и найме провизоров и фармацевтов, то можно увидеть, что действительно наибольшая активность в этом направлении проводится в таких городах, которые, ну, с точки зрения аптечных сетей, не привязанных к большому ритейлу, делать особо нечего. То есть это там 5-10 тысяч населения или в лучшем случае 50, ну, в лучшем в кавычках, 50-100 тысяч населения. Это вот опять же потому, что там «Магнит» уже активен, да. И там есть... Это ровно те населенные пункты, где у нас хорошие перформящие базовые объекты, где есть площадь, куда мы можем посадить аптеку, она будет успешно работать. И, конечно же, HeadHunter, если его анализировать, да, то есть это те вакансии, с которыми наш рекрутинг, ну, условно, плохо справляется. То есть в больших городах рекрутинг знает, как найти без HeadHunting. Да. Не нужно подключать. Да, не нужно его подключать. И понятно, что туда идут те объявления, которые самые, ну, скажем, самые сложные по подбору. Валерия, а вот вообще говоря о развитии сети магазинов, отделов красоты и здоровья «Магнит», хотелось понять, вот лицензии, которые вы получаете на точке,
скорость их получения, она за последний период стабилизировалась, ну, если брать отдельный период времени, например, квартал, или она возрастает, или пошла на спад, потому что вы уже получили там, то количество, основной костяк лицензий, который вам нужен? Мы, как компания «Магнит», конечно, учились получать лицензии, так как мы открываемся одновременно в очень разных географических регионах, и процессы, ну, не мне вам рассказывать, они могут несколько отличаться друг от друга, и в каждом конкретном регионе свои есть нюансы. Поэтому вот первый квартал фактически ушел на то, чтобы научиться получать лицензии так, как нам нужно, с той скоростью, с теми объемами, которые нам необходимы. Поэтому сейчас я хочу, наверное, сказать, что мы встали на рельсы, мы научились получать лицензии с той скоростью, которая нам нужна. Сейчас в лицензировании одновременно находится там порядка 300 точек единовременно, да, и с какой-то там понятной нам скоростью они выпускаются. Темп мы снижать, конечно же, не можем и не будем, да, потому что целеполагание у нас 2000 точек до конца года, соответственно, мы должны уметь их открывать и лицензировать с той скоростью, которая нужна. А вот, ну, тоже, опять же, по нашему с вами опыту, в какой-то период наступит момент, когда надо будет закрывать определенные точки, ну, как бы менять, да, скорее всего, скорость открытия у вас все равно будет превышать скорость закрытия, естественно, но это будет в некой степени, так скажем, влиять на цифру 2000 аптек к концу 2019 года. Вообще, если смотреть на период 3 года вперед, на 2000 вы собираетесь стабилизироваться или в дальнейшем тоже предполагается рост? Стратегия компании «Магнит» предполагает к концу 2023 года порядка 7000 аптек. Да. Опять же, ровно в той же логике, в которой я, собственно, объясняла. Здесь, если мы что-то закрываем, то мы закрываем локацию целиком. Вопрос не в том, как хорошо ли работает аптека. Вопрос, хорошо ли работает эта локация целиком. Если мы не попали, либо, соответственно, эта локация по каким-то причинам стала работать хуже, будет приниматься решение просто конкретно об этой точке. Да, поэтому... Валерия, а вот в новых этих условиях что, собственно говоря, произойдет с Magnet Cosmetics? Магнит Косметика вообще очень интересный формат, который у Магнита считается самым удачным и в 2018 году показывал самые высокие лайки и приросты. Вообще такая, ну, беспрецедентная история, с которой мы с удовольствием сейчас будем продолжать работать. И мы провели так называемую рекогносцировку. То есть мы разделили Магнит Косметики на 3 подформата. Они у нас условно называются деревня, город и столица. Ну, понятно, что это не обязательно, собственно, именно так они там должны находиться, но в целом, с точки зрения форматов, мы понимаем, что, например, в формате деревня мы должны развивать промышленную группу свои, ну, как бы непрофильные и промышленные товары, потому что они там широко востребованы. А в городе и в столице уходовые вещи, связанные с дополнительными какими-то профессиональными уходами, с брендами по лечебной, может быть, не по лечебной, по уходовой косметике, да, и декоративной косметики. Поэтому, в принципе, так как этот формат удачный, мы должны ему придать большую, ну, такую большую понятность для покупателя и представить те товары, за которыми туда ходят в более широком ассортименте и более интересные, возможно, эксклюзивные. Спасибо большое. Я напомню нашим зрителям, что это была передача у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». А в гостях у нас была директор направления «Здоровье и красота» розничной сети «Магнит» Валерия Солод. Спасибо большое, Валерия. Спасибо вам. Спасибо, Сергей. Спасибо. Всего хорошего, до свидания, до следующих встреч.